Не знаю, чье имя дано в дар, не знаю, кто стал моим путеводным маяком. Сейчас расскажу тебе историю. Пусть слова мои откроют перед тобой тайну твоего имени. Dulin bugat achin bisha. Dulin de beyza ebenki nanan achin bisha. Ehlatikin bina ugu buga bisha. Ugu buga soma enge soma hagd bisha. Kata nyashin bisha. Men hagdi birakuchi bisha. Hagdin jal kadarichi. Hagdin jal urichi kat. Тянячин как бича. Говорят, за дальней далью снежных древних лет, за невидимой гранью минувших дней, расширяясь, растягиваясь, сотворилось 3 мира, простирающиеся выше небесного свода, с неиссякаемыми щедрыми дарами, с основанием из пологих гор и густыми лесами, с необъятными просторами и пребывающими водами, половину матери земли занимая, славными людьми населенная, духами матушки природы благословенная, изобильная срединная земля Дулин-Буга. Гордо взмахнув сильными крыльями, трижды нырнула Гагара в безбрежный океан и принесла в клюве первый ком земли. Так из глубин вод родилась твердыня жизни и бытия. Начался великий обряд сотворения нашей земли Дулин-Буга. Если теперь на срединную землю матушку хорошо посмотреть, какой широкой стала Дулин-Буга, что 8 стерхов птиц, летая вокруг 8 лет, не находят края этой земли. Я бы здесь вот тут расстаю. разливались широкие реки и голубые озера.
высокий, берегу семью, род, обычаи эвенков. Эвенк прожить не может без оленя, иглою прорубь продолбить нельзя, нельзя костер затеплить без кресала. Я счастлив, если слышу поутру за шкурой чума хорканье оленей. Я слышу, как на шее вожака позванивает тонко колокольчик, и песня зарождается во мне. Мы ждем, когда появятся олени, и зазвенит заветный колокольчик. Солнце – священный символ жизни, обновления и духовной силы. Праздник встречи символизирует возрождение природы и очищение. Белоснежные лебеди приносят лето на север, скользя над тундрой и пробуждая природу от зимнего сна. Их белоснежные перья мерцают в полярном солнце, отражая надежду и обновление. Легкие алые ножки порхают в священном танце, утверждая и символизируя вечную любовь и возрождение жизни после долгой холодной зимы. Just
Восхитительные дочери мои, летите вокруг земли, оберегая весь мир. Пусть ветер запоет в листве деревьев, пусть цветами наполнятся широкие луга, пусть реки зазвенят звонкой волной. Даруйте жизнь, Дулин-Буга. О, великая бабушка-река, даруй свою силу могучую жизни цветущей на земле. Так появилась первая птица-лебедь, Давид-бег. О, могучий ветер, душа земли, подними высокие горы, стань властителем суши. И так появилась ее сестра, вторая лебедь Сикак. Пусть каждый новый день поднимается белое солнце. Так появилась на свет любимейшая из всех дочерей Гевана Сококчон. Повелительницы стихий родились на свет, чтобы исполнить волю своего великого Отца. Они стали хранительницами священных правил. Могучие крылья овеяли все пределы срединной земли, и с каждым взмахом белых крыльев вокруг них оживала природа. Зеленела трава, расцветали цветы, поднимались величественные горы, зашумели густые леса. Воздух наполнился свежестью и ароматом жизни. Budey meme dumnev, urduva, ekunva, enki vumi kaçan maçin, ek dilderen.